Ольга Михайловна поправила тонкую шаль на плечах и медленно опустилась на знакомый табурет. Пластиковое сиденье было холодным даже через старый халат. Вода в чайнике только начинала закипать, издавая тихие булькающие звуки. За окном уже стемнело, хотя часы показывали всего 6:30. Дверь хлопнула. Анна вернулась с работы. Ольга прислушалась к знакомым звукам. Дочь скинула туфли в прихожей, повесила пальто. Потом послышались шаги по коридору. «Мам, ты чай ставишь?» — крикнула Анна из комнаты. «Да, солнышко», — ответила Ольга, хотя знала, что дочь уже не слышит. Анна всегда спрашивала про чай, но никогда не приходила пить его вместе. Сначала она переоденется, потом проверит уроки у Лизы, потом дождется мужа. А потом они втроем уйдут в большую комнату и закроют за собой дверь. Чайник засвистел. Ольга встала, налила кипяток в старую эмалированную кружку. Заварка была слабой, экономила. Пенсия маленькая, а просить у детей стыдно. Они и так кормят, и крышу дают над головой. Из прихожей послышался знакомый голос Сергея, зятя. «Привет, дом». «Лиза, иди обниматься с папой». Звонкий смех 8-летней внучки эхом разнесся по квартире. Ольга улыбнулась непроизвольно. Лиза была единственной радостью в этих стенах. Светловолосая, с зелеными глазами, как у покойного мужа. Умная, любознательная. «Бабуля». Лиза вбежала на кухню. «А что ты тут делаешь?» «Чай пью», — Ольга погладила внучку по голове. «Хочешь с бабулей посидеть?» «Не может она», — в дверях появился Сергей. Высокий, широкоплечий мужчина с усталыми глазами. «Лиза, иди к маме, она тебя ждет». «Но я хочу с бабулей». «Лиза», — строго сказал Сергей. «Не заставляй повторять». Девочка опустила голову и медленно пошла к родителям. Сергей проводил ее взглядом, потом повернулся к Ольге. В его глазах читалось что-то вроде извинения, но он ничего не сказал. Просто кивнул и ушел. Ольга снова осталась одна на кухне. Села на табурет, обхватила руками теплую кружку. Через тонкую стену слышались приглушенные голоса. Анна рассказывала что-то о работе, Сергей отвечал короткими фразами. Лиза задавала вопросы о домашнем задании. Семья. Настоящая семья была там, за закрытой дверью. А здесь, на кухне, сидела просто старая женщина с чашкой остывающего чая. Ольга вспомнила, как 5 лет назад Анна предложила ей переехать к ним. Тогда это казалось спасением. Квартира в старом доме стала слишком большой и холодной после смерти мужа. Коммунальные платежи съедали половину пенсии. А здесь семья, тепло, внучка рядом. Но теперь она понимала, что стала лишней. Ни злой умышленности в этом не было, просто у людей своя жизнь. Работа, заботы, планы на будущее. А она — это прошлое, которое мешает идти вперед. За стеной раздался смех. Лиза что-то рассказывала смешное. Анна и Сергей смеялись вместе с ней. Теплый, домашний звук. Ольга закрыла глаза и представила, что сидит там, в кругу семьи. Что ее мнение важно, что с ней советуются, что она нужна. Но когда открыла глаза, вокруг была все та же кухня. Холодный табурет под ней, остывший чай в руках и закрытая дверь, за которой жила настоящая семья. Часы пробили 8. В комнате стало тише, наверное, Лизу укладывают спать. Скоро Анна с Сергеем будут смотреть телевизор или разговаривать о своих делах. А Ольга пойдет в свой крошечный уголок, диван в гостиной, отгороженный ширмой. Она допила чай, помыла кружку и медленно пошла к своему месту. За спиной осталась пустая кухня с одиноким табуретом посередине. Ольга лежала на диване, укрывшись старым пледом,
и смотрела в потолок. За ширмой тикали часы, 9:30. В большой комнате уже давно выключили свет. Семья спала. Не спалось. В голове крутились мысли, воспоминания. Она вспомнила, как 30 лет назад сама была молодой мамой. Анна тогда училась в институте, приезжала домой на выходные. Ольга с мужем Виктором жили вдвоем в двухкомнатной квартире, работали, строили планы. Виктор был инженером на заводе. Серьезный, ответственный человек. Никогда не повышал голос, всегда выслушивал. Вечерами они сидели на кухне, пили чай, говорили обо всем на свете. О работе, о дочери, о будущем. Виктор мечтал о даче, хотел своими руками построить небольшой домик за окраинами. «Представляешь, Оля, — говорил он, чертя планы на бумаге, — вот здесь будет веранда. Ты будешь сидеть в кресле качалки, вязать. А я грядки разобью. Огурцы, помидоры. Анна с внуками приезжать будет. Внуки». Тогда это казалось таким далеким будущим. А теперь Лиза уже в 3 классе, а Ольга так и не увидела той дачи. Виктор умер 10 лет назад от инфаркта. Неожиданно, на работе. Даже попрощаться не успели. После похорон Ольга долго не могла привыкнуть к тишине. Некому было рассказать, как прошел день. Никто не спрашивал, что приготовить на ужин. Телевизор работал просто для фона, чтобы не слышать собственное дыхание. Анна приезжала каждые выходные, привозила Лизу. 3-летняя девочка носилась по квартире, смеялась, требовала внимания. На несколько часов дом оживал. Потом они уезжали, и снова наступала тишина. Ольга перевернулась на бок. Подушка была влажной, когда успела заплакать. Смешно. 74-летняя женщина плачет, как ребенок. Она вспомнила разговор с Анной 5 лет назад. Дочь приехала взволнованная, села напротив на кухне. «Мам, я тут подумала, может, тебе стоит к нам переехать? Тебе одной тяжело, коммунальные платежи растут. А у нас места хватит. Лиза будет рада, что бабушка рядом живет». Тогда это прозвучало как приглашение в семью. Ольга согласилась, не раздумывая. Продала свою квартиру, отдала деньги Анне на первый взнос по ипотеке за эту 3-комнатную. Сама же поселилась в гостиной. Первые месяцы были хорошими. Ольга помогала с Лизой, водила в садик, забирала, гуляла. Готовила обеды, убиралась. Чувствовала себя нужной, полезной. Но постепенно что-то менялось. Сергей стал раздражаться по пустякам. Если Лиза много времени проводила с бабушкой, он говорил Анне, она же совсем от нас отбилась. Только к твоей маме и липнет. Если Ольга предлагала свое мнение по поводу воспитания внучки, в ответ слышала: «Мам, мы сами разберемся». Если готовила что-то особенное, Сергей морщился: «А это что за эксперименты?» Лиза привередничать начинает. Постепенно Ольга стала все больше времени проводить на кухне. Там никому не мешала. Там могла сидеть с чаем и не слышать косых замечаний. А семья все плотнее сбивалась в кучку. Родители и ребенок. Единое целое, в которое посторонних не пускали. Даже бабушку. Часы пробили 11. Ольга закрыла глаза, попыталась заснуть. Но сон не шел. Из большой комнаты доносилось тихое сопение. Лиза разговаривала во сне. Малышка, наверное, видела яркие сны. О школе, подружках, игрушках. А что снилось бы Ольге, если бы она могла заснуть? Наверное, тот дом, который мечтал построить Виктор. Веранда, кресло-качалка, огород. И семья, которая приезжает в гости. По-настоящему в гости, с радостью и теплотой. Но это были только мечты. Реальность была здесь. Узкий диван за ширмой и ощущение, что ты лишний в этом мире. Будильник зазвенел в 6:30.
Ольга проснулась сразу. Сон в последние годы стал чутким. За ширмой началось привычное утреннее движение. Сергей первым пошел в ванную, потом Анна стала будить Лизу. «Вставай, Соня, в школу опоздаешь». Лиза капризничала, не хотела вылезать из теплой постели. Ольга улыбнулась. Точно такой же была Анна в детстве. Каждое утро приходилось тормошить, уговаривать. «Мам, а где моя белая кофточка?» — крикнула Анна. «В шкафу должна быть», — ответил Сергей из ванной. «Не вижу». Ольга тихо встала, накинула халат. Она помнила, вчера стирала эту кофточку, повесила сушиться в ванной. Подошла к двери большой комнаты, постучала. «Аня, кофточка в ванной висит, на сушилке». «А, точно». «Спасибо, мам». Но никто не открыл дверь, не пригласил войти. Ольга постояла немного, потом пошла на кухню ставить чайник. Лиза выбежала уже одетая, с портфелем наперевес. Волосы растрепанные, одна коса расплелась. «Бабуля, заплети косички», — попросила девочка. Ольга с удовольствием взялась за знакомое дело. Мягкие светлые волосы ложились в руки, как шелк. Лиза терпеливо стояла, хотя опаздывала. «Ай, как красиво!» Анна выбежала из комнаты, на ходу надевая кофточку. «Мам, спасибо». «Лиза, быстро завтракай». «А что на завтрак?» Анна растерянно посмотрела на часы. Да некогда готовить уже. «Хлеба с маслом съешь». «Я овсянку сварила», — тихо сказала Ольга. «На плите стоит». «Ты лучшая, мам». Анна чмокнула мать в щеку и стала накладывать кашу внучке. «Лиза, ешь быстрее». Сергей вышел из ванной, пил кофе на ходу. Посмотрел на овсянку, поморщился. Опять эта размазня. «Нормальных хлопьев купить нельзя». «Сергей, не начинай с утра», — устало сказала Анна. «Я просто говорю. Ребенок должен нормально питаться, а не этой кашей-малашой». Ольга отвернулась к окну. Варила овсянку так, как учила ее собственная мать. На молоке с кусочком масла. Лиза всегда ела с удовольствием, просила добавки. Но если Сергею не нравится: «Папа, я люблю бабулину кашу», — заступилась Лиза. «Ешь, что дают», — буркнул Сергей. Допил кофе и пошел одеваться. Анна виновато посмотрела на мать, но ничего не сказала. Торопилась на работу, собирала документы в сумку. «Лиза, допивай чай». «Мам, спасибо за завтрак, мы побежали». И снова суета. Одевание, поиски варежек, проверка портфеля. Лиза мельком обняла бабушку, получила наставление не забыть про физкультурную форму. Потом дверь хлопнула, и в квартире стало тихо. Ольга убрала со стола, помыла посуду. Остатки овсянки выбросила в мусор, никто больше есть не будет. Сергей прав, наверное. Времена изменились, дети привыкли к другой еде. Готовые завтраки из коробок, йогурты в красивых баночках. Но Лизе нравилась ее каша. Ольга видела, как внучка старательно съедала всю порцию, облизывала ложку. Значит, не такая уж размазня получалась. День предстоял длинный и пустой. До вечера дома никого не будет. Можно посмотреть телевизор, почитать старые журналы. Можно приготовить что-нибудь к ужину, но Сергей все равно будет недоволен. Слишком соленое или пресное, слишком жирное или сухое. Ольга села на табурет, налила себе чай. За окном серое осеннее утро. Прохожие торопились на работу, дети шли в школу. У всех были дела, планы, цели. А у нее только ожидания. Ждать, когда вернется семья. Ждать редких минут, когда с ней разговаривают. Ждать вечера, когда снова останется одна на кухне. Иногда ей казалось, что она превращается в призрак. Ходит по квартире тихо, говорит шепотом, старается не мешать.
как будто извиняется за то, что еще жива, что занимает место. Но призраки не пьют чай и не греют озябшие руки о теплую кружку. Призраки не плачут от одиночества и не вспоминают счастливые дни. Ольга допила чай и пошла убираться. Работа помогала не думать о грустном. А думать было ни о чем хорошем. После обеда Ольга решила спуститься в магазин. Продукты дома были, но хотелось выйти из квартиры, увидеть людей, услышать чужие голоса. У лифта она столкнулась с соседкой тетей Валей. Полная женщина лет 60, с веселыми глазами и громким голосом. Жила одна в квартире напротив, работала в библиотеке. «Оля, как дела, голубушка?» Тетя Валя обняла ее за плечи. «Что-то давно не виделись». «Да все нормально, Валентина Петровна. Дома сижу в основном». «А внучка как? Растет, небось?» «Растет», — улыбнулась Ольга. «Уже в 3 классе. Умница такая. А дочка с зятем как? Работают?» «Работают. У них все хорошо». Они вместе спустились на 1 этаж. Тетя Валя внимательно смотрела на Ольгу, будто что-то хотела сказать, но не решалась. «Слушай, Оля», — наконец произнесла она, когда они вышли на улицу. «А что ты такая грустная? Раньше веселее была». Ольга растерялась. «Неужели так заметно?» «Да нет, все нормально. Возраст, наверное». «Возраст-то у нас одинаковый», — возразила тетя Валя. «А я вон как веселюсь. Вчера на танцы ходила, в клуб пенсионеров». «На танцы?» «Да. Там народ собирается, музыка играет. Танцуем, общаемся. Вчера один мужчина даже приглашал на вальс. Представляешь?» Ольга попыталась представить себя на танцах. Не получалось. Как она объяснит семье, куда собралась? Что скажет Сергей? «Пойдем со мной в следующий раз», — предложила тетя Валя. «Развеешься немного. А то сидишь дома как сыч». «Не знаю, у меня дела, внучка». «Какие дела?» — рассмеялась соседка. «Лиза уже большая, сама о себе позаботится. А дочка с зятем — взрослые люди, без тебя справятся». Они дошли до магазина. Тетя Валя купила хлеб и молоко, Ольга — немного мяса на ужин. Обратно шли медленно, разговаривали. «Знаешь, Оля», — сказала тетя Валя, — «я после смерти мужа думала, что жизнь кончилась. Сидела дома, плакала, жалела себя. А потом поняла, никто мне другую жизнь не даст. Хочешь жить — живи. Хочешь быть счастливой — будь». Легко говорить. А что трудного? Вот я живу одна, никого не обременяю. Пенсию получаю маленькую, зато свободная. Хочу, иду в театр. Хочу, на дачу к подружке езжу. Хочу, целый день книги читаю. Ольга слушала и завидовала. Как просто у тети Вали все получается. А у нее семья, обязанности, чувство долга. Нельзя же бросить всех и жить только для себя. «Ты не думала когда-нибудь снять себе отдельную квартирку?» Вдруг спросила соседка. «Что?» Ольга не поняла. «Зачем?» «Ну как съездила?» «Соскучились, небось?» «Соскучились», — улыбнулась Ольга. «И я тоже. Но знаешь, что поняла? Любить можно и на расстоянии. А иногда расстояние даже помогает. Жизнь в пансионате потекла своим чередом. Ольга записалась в хор, стала ходить на занятия по рисованию. Подружилась с соседями, узнала их истории. Оказалось, что многие приехали сюда по собственному желанию. Не потому, что их выгнали из семей, а потому, что выбрали свободу. «Понимаешь, — рассказывала Зинаида Павловна, бывший врач, — сын с невесткой — хорошие люди. Но они молодые, им хочется жить для себя. А я им мешала. Не специально, просто своим присутствием. И не жалеешь?»
Нисколько. Теперь они меня навещают с удовольствием, а не по обязанности. Время шло. Осень сменилась зимой, зима весной. Ольга привыкла к новой жизни, обзавелась друзьями, увлечениями. Анна приезжала каждые выходные. Сначала все еще пыталась уговорить мать вернуться домой. Потом поняла, что это бесполезно, и просто наслаждалась общением. «Знаешь, мам», — призналась она как-то, — «я сначала чувствовала себя ужасно. Все говорили, как можно отдать мать в дом престарелых. А теперь вижу, что ты счастлива. И я счастлива. Почему? Потому что мы снова стали семьей. Настоящей семьей, которая встречается по любви, а не по необходимости. Лиза подросла, стала более самостоятельной. По-прежнему любила бабушку, но уже не цеплялась так отчаянно. У нее появились новые интересы, друзья. Даже Сергей изменился. Стал более открытым, дружелюбным. На день рождения Ольги подарил красивый шарф и искренне пожелал здоровья. Казалось, что все устроилось наилучшим образом. Но жизнь есть жизнь. И она не всегда дает счастливые концы. Весной Ольга почувствовала, что силы уходят. Врачи говорили о возрасте, усталости, естественном старении организма. Но она понимала, время подходит к концу. Сердце стало работать все хуже. Одышка, слабость, боли. Таблетки помогали мало. Анна настаивала на госпитализации, но Ольга отказывалась. Зачем? Чтобы умереть среди чужих людей. Лучше здесь, в спокойной обстановке. Последние месяцы были трудными, но не страшными. Ольга лежала в своей комнате, смотрела в окно на зеленые деревья. Валентина Сергеевна читала ей книги, соседи заходили поговорить. Анна приезжала каждый день. Сидела рядом, держала за руку, рассказывала новости. Лиза делала в школе открытки для бабушки, звонила каждый вечер. «Мам», — говорила Анна, — «может, все-таки в больницу? Врачи что-нибудь придумают». «Не нужно, доченька. Я уже все успела. Пожила, как хотела, побыла счастливой. Когда ты была счастливой? Всегда. Когда ты родилась, когда Лиза появилась. Когда с папой жили. И здесь тоже была счастливой. Даже когда у нас жила. На кухне сидела». Ольга подумала, знаешь, даже тогда. Потому что рядом была семья. Слышала ваши голоса, знала, что вы живы и здоровы. Она умерла тихо, во сне, в начале лета. Валентина Сергеевна проснулась утром и поняла, что соседки больше нет. Похороны были простыми, но достойными. Пришло много людей из пансионата, соседи по бывшему дому, коллеги Анны. Все говорили, что Ольга Михайловна была хорошим человеком. Анна плакала долго и горько. Винила себя в том, что не сумела сделать мать счастливой дома. Сергей утешал жену, но и сам переживал. В последние годы он искренне полюбил тещу, понял ее мудрость. Лиза тоже плакала, но по-детски просто. Бабушки не стало, и это было грустно. Но она помнила бабулины сказки, ее ласковые руки, вкусную овсянку по утрам. Через месяц после похорон Анна разбирала мамины вещи в пансионате. Валентина Сергеевна помогала, рассказывала о последних днях Ольги. Она не жалела ни о чем, говорила учительница. Была благодарна за все, и за семью, и за эти годы здесь. Мудрая женщина была. В тумбочке Анна нашла письмо с надписью дочери. Дрожащими руками вскрыла конверт. «Моя дорогая Анечка, если ты читаешь это письмо, значит, меня уже нет. Не плачь, я прожила хорошую жизнь. Была женой любимого мужчины, матерью прекрасной дочери, бабушкой замечательной внучки. Не вини себя за то, что не смогла сделать меня счастливой дома. Ты сделала главное, дала мне возможность выбрать свой путь. Спасибо тебе за это.
Последние годы я была по-настоящему счастлива. Не потому, что жила в пансионате, а потому, что наконец поняла, счастье не в том, чтобы быть нужной всем, а в том, чтобы быть нужной себе. Береги семью, Анечка. Цени каждый день с мужем и дочерью. Но помни, у каждого должно быть свое место под солнцем. Целую крепко. Твоя мама. Анна читала письмо и плакала. Но это были не только слезы горя. Это были слезы понимания, благодарности, прощения. Мама была права. Иногда нужно отпустить, чтобы по-настоящему сохранить. Вечером дома Анна долго сидела на кухне, пила чай и вспоминала. Тот старый табурет давно выбросили, поставили удобные стулья. Дверь в большую комнату была открыта. Лиза делала уроки, Сергей читал газету. Семья жила своей обычной жизнью. Но теперь в ней навсегда остался тихий свет бабулиной мудрости. А где-то там, в другом мире, Ольга Михайловна снова сидела рядом с мужем Виктором, пила чай и рассказывала ему о внучке Лизе. И дверь в их дом была открыта для всех, кто хотел войти. Но уже никто не сидел за закрытой дверью, чувствуя себя лишним. Утром Ольга проснулась от странного ощущения. Голова кружилась, в груди было тяжело. Попыталась встать, ноги не слушались, тело казалось ватным. Простуда, наверное. Или давление скачет, в последнее время часто бывало. Ольга медленно поднялась, накинула халат. В доме уже началось утреннее движение. На кухне она еле дотянулась до чайника. Руки дрожали, перед глазами плыли темные пятна. Присела на табурет, подождала, пока приступ пройдет. «Мам, ты чего так рано встала?» Анна вошла на кухню, сонная, в пижаме. Чай хотела поставить. «Да ложись ты, отдыхай. Сама поставлю». Анна внимательно посмотрела на мать и нахмурилась. «Ты что, заболела? Какая-то бледная». «Да нет, все нормально. Просто не выспалась». Но Анна уже подошла, приложила руку к колбу. Температуры вроде нет. Но вид у тебя неважный. Может, к врачу сходить? Не надо, сама пройдет. Сергей зашел на кухню за кофе, косо глянул на Ольгу. Что, расклеилась? Вчера же нормальная была. Папа, бабуля заболела. Лиза прибежала в одной пижаме с растрепанными волосами. Заболела так заболела, равнодушно пожал плечами Сергей. В аптеку сходит, лекарство купит. Анна бросила на мужа сердитый взгляд. «Мам, правда, может, врача вызвать?» «Не стоит, Анечка. Полежу дома, попью чай с медом». День прошел тяжело. Ольга то лежала, то пыталась встать и сделать хоть что-то по хозяйству. К вечеру стало еще хуже, появилась тошнота, сильно болела голова. Семья ужинала на кухне, Ольга лежала за ширмой. Слышала их разговор. «Мам, совсем плохо», — говорила Анна. «Может, все-таки врача?» «Да что с ней будет», — отвечал Сергей. «Возраст, вот и все. Поболеет и пройдет. Но вдруг что-то серьезное. Анна, не накручивай себя. Старики часто болеют, это нормально». Лиза молчала, только иногда спрашивала, можно ли ей к бабушке подойти. «Нет», — строго сказал Сергей. «Заразишься еще». Ночью Ольге стало совсем плохо. Сердце билось так быстро, что она боялась, сейчас остановится. Дышать было трудно, голова раскалывалась от боли. Но будить никого не стало. Что скажет? Что умирает? Сергей точно разозлится за поднятую панику. Скажет, что старые люди любят драматизировать. К утру немного отпустила. Ольга смогла встать, дойти до кухни. Семья завтракала, все торопились. «Как ты, мам?» — спросила Анна, собирая документы в сумку. «Лучше», — солгала Ольга. «Вот и хорошо.
Я думала, может, на работе отпроситься, с тобой побыть. Зачем? Работай, не волнуйся. Сергей допил кофе, встал из-за стола. Ну что, выздоровела наша больная? Можно овсянку не варить? Ольга вздрогнула. Совсем забыла про завтрак для Лизы. Я сейчас. Да ладно, отмахнулся Сергей. Лиза в школе поест. Хлопья ей дам. Он насыпал в тарелку сухие хлопья, залил молоком. Лиза недовольно поковыряла ложкой. А где бабулина каша? Бабуля болеет, объяснила Анна. Ешь, что дают. Но я не хочу эти хлопья. Лиза. Рявкнул Сергей. Не капризничай. Девочка испугалась, быстро съела завтрак. Ольга смотрела на это и чувствовала себя виноватой. Из-за нее внучка расстроилась, получила выговор. После ухода семьи Ольга попыталась прибраться на кухне, но сил не было. Села на табурет, положила голову на стол. Может и правда к врачу сходить. Но как добираться через весь район, когда ноги еле держат? Позвонила тетя Валя. «Оля, ты дома?» Хотела зайти, поговорить. «Не надо, Валентина Петровна. Я заболела, заразная, наверное». «Что с тобой?» «Да так, простуда. Само пройдет. Может помочь чем?» «В аптеку сходить?» «Спасибо, не нужно. Дочка вечером все купит». Но к вечеру Анна пришла усталая, нервная. На работе были проблемы, начальство ругалось. О больной матери она вспомнила только за ужином. «Мам, как дела?» «Лучше?» «Да, намного лучше», — снова соврала Ольга. «Значит, завтра сможешь кашу сварить?» — спросил Сергей. А то Лиза утром капризничала. Ольга кивнула, хотя понимала, завтра ей будет еще хуже. Болезнь не проходила, а нарастала. Но признаться в этом она не могла. Нельзя быть обузой, нельзя отвлекать людей от их дел. Ночью снова было плохо. Ольга лежала и думала, а что если не выздоровеет? Что если это что-то серьезное? Инфаркт, инсульт, рак? Странно, но мысль о смерти не пугала. Даже наоборот, казалась избавлением. Не нужно больше сидеть на кухне одной, не нужно оправдываться за каждый шаг, не нужно чувствовать себя лишней. Только жалко Лизу. Девочка любила бабушку искренне, по-детски просто. Будет плакать, спрашивать, куда делась бабуля. А остальные? Анна погрустит немного, но быстро привыкнет. У нее своя жизнь, заботы. Сергей вздохнет с облегчением. Не нужно больше терпеть старуху на кухне. Освободится диван в гостиной, можно будет сделать кабинет или игровую для Лизы. К утру температура поднялась. Ольга это почувствовала сразу, в голове шумело, тело горело. Но встала, как обычно, пошла ставить чайник. Анна заметила сразу. «Мам, у тебя же жар. Ложись немедленно. Но каша же готовится. Забудь про кашу. Сергей, посмотри на мою маму. Она же больна по-настоящему». Сергей неохотно оторвался от телефона. Ну да, температура есть. Что теперь делать? Врача вызывать. На работу опоздаешь. Наплевать на работу. Мама больна. Первый раз за много лет Анна выбрала мать вместо мужа. Ольга почувствовала, как на глаза наворачиваются слезы. Врач приехал через 2 часа. Пожилая женщина в белом халате, строгая и деловитая. Осмотрела Ольгу, прослушала, померила давление. «Запущенная пневмония», — сказала она Анне. «Нужна срочная госпитализация». «Пневмония?» — ужаснулась Анна. Но она же говорила, что просто простуда. В ее возрасте простуда может быстро перейти в воспаление легких. Хорошо еще, что вовремя спохватились. Ольга лежала и слушала, как решают ее судьбу. В больницу, значит. Наверное, надолго.
А может, и совсем навсегда. Больничная палата была на 4 койки. У окна лежала старушка с переломом шейки бедра, рядом женщина средних лет после операции. 4-я койка пустовала. Ольга устроилась у двери. Белые стены, казенное одеяло, запах лекарств. Но почему-то было спокойно. Здесь ее никто не считал лишней. Здесь у всех была одинаковая проблема – болезнь. Первые дни были тяжелыми. Антибиотики, капельницы, уколы. Ольга то проваливалась в забытье, то приходила в себя от боли в груди. Дышать было трудно, кашель раздирал горло. Анна приходила каждый день. Приносила фрукты, чистое белье, сидела рядом с кроватью. «Мам, прости меня», — говорила она, держа Ольгу за руку. «Я не заметила, что ты так плохо себя чувствуешь. Работа, заботы. Я про тебя забыла. Не говори глупости, Анечка. Ты хорошая дочь». «Какая я хорошая? Мать умирает от пневмонии, а я думала, что у нее насморк». Сергей приходил редко. Раз в 3 дня на полчаса. Стоял у кровати, спрашивал о самочувствии, рассказывал новости. Видно было, что ему неуютно в больнице. Торопился уйти. Зато Лиза каждый раз просила маму привезти ее к бабушке. «Детям нельзя в больницу», — объясняла Анна. «Там микробы. Но я хочу увидеть бабулю». «Она умирает?» «Нет, солнышко. Бабуля поправится и вернется домой». Ольга слышала эти разговоры и думала, а хочет ли она возвращаться домой. Там снова будет кухня, табурет, закрытая дверь. Снова нужно будет оправдываться за каждый шаг, молчать, когда хочется говорить. Соседка по палате, Мария Ивановна, оказалась разговорчивой. Ей было 78 лет, жила одна в коммунальной квартире. Упала дома, сломала ногу, пролежала 2 дня, пока соседи не спохватились. «А дети у вас есть?» — спросила Ольга. «Сын есть. Живет в другой стране, семья у него там. Раз в год звонит, на день рождения. Внуков я никогда не видела. Наверное, тяжело одной». «А знаете что?» Мария Ивановна повернулась к Ольге. Первые годы после смерти мужа было страшно. Одна, никого рядом. А потом привыкла. И поняла, лучше одна, чем чувствовать себя лишней среди людей. Ольга внимательно слушала. «Я вот лежу здесь», — продолжала соседка, «и знаю, что дома никто меня не ждет. Но и не мешаю я никому. Хочу, читаю до утра. Хочу, телевизор громко смотрю. Хочу, в гости к подружке иду. Свободно. А одиночество? Одиночество бывает разное. Можно быть одной и счастливой. А можно жить в семье и чувствовать себя изгоем». Эти слова засели в голове. Ольга лежала ночами и думала о своей жизни. О том, как постепенно превратилась в тень. Как научилась молчать, прятаться, не мешать. Через 2 недели врач сказал, что кризис миновал. Пневмония отступила, легкие очистились. Можно готовиться к выписке. «Дома будет полный покой», — наставлял доктор Анну. Никаких нагрузок, правильное питание, прогулки на свежем воздухе. Анна кивала, записывала рекомендации. Ольга слушала и понимала, дома ничего не изменится. Первую неделю ей будут уделять внимание, кормить бульонами, укрывать пледом. А потом все вернется на круги своя. Табурет на кухне. Остывший чай в руках. Закрытая дверь и смех за ней. В последний день в больнице Мария Ивановна дала Ольге адрес. Это социальная служба. Помогают пожилым людям с жильем, если нет возможности жить с родственниками. Хорошие люди работают. Зачем мне это? А вдруг пригодится? Жизнь разная бывает. Ольга спрятала бумажку в сумку.
Конечно, она не воспользуется этим адресом. У нее есть дочь, внучка, крыша над головой. Нельзя быть неблагодарной. Но почему-то бумажку не выбросила. Дома встречали торжественно. Лиза бросилась на шею, обнимала и не отпускала. «Бабуля, я так соскучилась. Ты больше не будешь болеть?» «Не буду, солнышко. Теперь буду здоровая». Анна приготовила праздничный ужин, накрыла стол в большой комнате. Впервые за долгое время Ольгу пригласили к семейному столу. «Мам, садись сюда», — Анна усадила мать в кресло. «Тебе нельзя на табуретах сидеть». За ужином все были необычайно внимательными. Подкладывали Ольге еду, наливали чай, спрашивали о самочувствии. Даже Сергей был вежлив и участлив. «Как в больнице кормили?» — интересовался он. «Говорят, там совсем несъедобно». «Нормально кормили», — отвечала Ольга. «Ну теперь домашняя еда, отъедайтесь», — улыбнулся зять. Лиза рассказывала про школу, показывала оценки в дневнике. Анна делилась новостями с работы. Сергей обсуждал планы на выходные. Семейный вечер. Тепло, уютно. Ольга сидела в кресле и чувствовала себя нужной, важной. Но уже через неделю все начало возвращаться к прежнему. Сначала незаметно. Анна перестала каждые полчаса спрашивать о самочувствии. Сергей снова стал коротко кивать в ответ на «доброе утро». Лиза по-прежнему любила бабушку, но родители реже разрешали ей долго с ней разговаривать. «У ребенка уроки», — говорил Сергей. «Не нужно ее отвлекать». Постепенно Ольга снова переселилась на кухню. Сначала просто потому, что привычно. Потом потому, что в большой комнате стало неуютно. Чувствовала, что мешает. Семья ужинала за общим столом, а Ольга пила чай на кухне. «Мам, иди к нам», — звала Анна. «Не хочу мешать», — отвечала Ольга. «Вы своими делами занимайтесь». Через месяц все окончательно вернулось на прежние места. Ольга снова сидела на табурете, семья снова закрывалась в своей комнате. Но что-то изменилось. В больнице Ольга поняла важную вещь: можно жить иначе. Не обязательно терпеть, молчать, прятаться. Она достала из сумки бумажку с адресом социальной службы. Долго смотрела на нее, думала. Мария Ивановна была права, лучше быть одной, чем чувствовать себя лишней среди родных людей. Но как это сделать? Как объяснить дочери, что мать хочет уйти? Анна будет в ужасе, станет винить себя. А Лиза? Девочка не поймет, почему бабушка их оставляет. Ольга спрятала бумажку обратно. Пока рано. Нужно подумать, взвесить все. А пока она снова сидела на кухне, грела руки о кружку чая и слушала смех за стеной. Толчком стал обычный вечерний разговор. Анна пришла с работы расстроенная, начальство намекало на сокращение. Ольга попыталась поддержать дочь, предложила чай, сочувственно выслушала жалобы. «Не знаю, что делать», — говорила Анна. «Если уволят, как мы ипотеку платить будем? Сергея на двоих не хватает. А может, квартиру продать? Поменьше взять?» Осторожно предложила Ольга. «Мам, ты что? Лиза в хорошей школе учится, район нормальный. Куда мы переедем?» Ольга промолчала. Поняла, ее предложение даже не рассматривается всерьез. Потом пришел Сергей, узнал о проблемах жены. Начал подсчитывать семейный бюджет, искать способы экономии. «Коммунальные можно уменьшить, если отопление убавить», — размышлял он вслух. «На продуктах экономить. Лизе кружки отменить. А может, — тихо сказала Ольга, — мне в дом престарелых переехать? Государственный, бесплатный. Места больше станет, расходов меньше». Повисла тишина. Сергей поднял глаза от бумаг, Анна уставилась на мать. «Мам, ты что такое говоришь?» Ахнула Анна. «Какой дом престарелых?
Обычный. Для одиноких пенсионеров. Ты не одинокая. У тебя есть семья. Формально есть, спокойно ответила Ольга. А по сути что? Ольга взглянула на дочь, потом на зятя. Сергей отвернулся, будто его разговор не касался. По сути, я живу одна, Анечка. Сижу на кухне как чужая. Вы своей семьей живете, а я в стороне. Но это же временно. Запротестовала Анна. Просто у нас сейчас трудности, работа, заботы. 5 лет уже временно. Я не виню никого, продолжала Ольга. У вас своя жизнь, это нормально. Но и мне хочется жить, а не существовать. Сергей наконец заговорил. А что, собственно, плохого? Крыша над головой есть, кормят, одевают. О чем еще мечтать в вашем возрасте? Ольга посмотрела на зятя долгим взглядом, о том же, о чем мечтают все люди, Сергей Петрович. О понимании, уважении, любви. «Да мы же тебя любим!» — воскликнула Анна. «Любите, но на расстоянии. Издалека. Чтобы не мешало». Разговор закончился ничем. Анна расплакалась, Сергей ушел курить на балкон. Ольга убрала со стола и села на свой табурет. Но решение созрело окончательно. На следующий день она позвонила по номеру, который дала Мария Ивановна. Договорилась о встрече с социальным работником. Елена Викторовна оказалась молодой женщиной лет 35. Приветливая, понимающая. Выслушала Ольгу внимательно. «Понимаете, — объясняла Ольга, — я не хочу быть обузой. Дочь и так переживает из-за работы, а тут еще я со своими проблемами. А дочь знает о вашем решении?» «Пока нет. Боюсь расстраивать». Елена Викторовна показала фотографии пансионата. Небольшое здание в тихом районе, комнаты на двоих, общая столовая, библиотека, телевизионный зал. «У нас много интересных людей», — рассказывала она. «Бывшие учителя, врачи, инженеры. Проводим культурные мероприятия, приглашаем артистов. Скучно не будет. А как туда попасть? Нужны документы, медицинская справка, согласие родственников». Согласие родственников. Вот в чем проблема. А если родственники против? Тогда сложнее. Нужно доказать, что вы способны принимать самостоятельные решения, что вас никто не принуждает. Ольга задумалась. Как объяснить Анне, что это не каприз, не обида? Что это осознанный выбор человека, который хочет прожить остаток жизни достойно? Вечером она попыталась еще раз поговорить с дочерью. Выбрала момент, когда Сергей укладывал Лизу спать. «Анечка, я серьезно думаю о переезде». «Мам, прекрати». Анна нервно курила на балконе. «О чем мы говорим? Ты же моя мать». «Именно поэтому и говорим. Потому что я тебя люблю и не хочу быть проблемой». «Ты не проблема». «Еще как проблема. Денежная, бытовая, моральная. Сергей меня терпеть не может, но из-за тебя молчит. Это неправда. Правда, Анечка. И я его понимаю. Мужчина хочет жить со своей семьей, а не с тещей на шее». Анна плакала, убеждала, грозилась поговорить с мужем. Но Ольга видела, в глубине души дочь ее понимает. Просто боится признаться себе в этом. Еще через неделю Ольга подала документы в пансионат. Сказала Анне, что это уже решенный вопрос. Началась семейная драма. Анна металась по квартире, плакала, умоляла мать передумать. Звонила подругам, просила совета. Все говорили одно: как можно отдать родную мать в чужие руки? Сергей молчал. Ольга видела, что в глубине души он облегченно вздохнул. Но вслух поддерживал жену: конечно, мать должна остаться. Мы как-нибудь устроимся. Только в его голосе не было убеждения. Лиза ничего не понимала.
Знала только, что бабушка куда-то уезжает, и все из-за этого плачут. «Бабуля, а ты вернешься?» — спрашивала девочка. «Конечно, солнышко. Буду в гости приезжать». «А почему ты уезжаешь? Как объяснить ребенку то, что не могут понять взрослые? Бабушка хочет жить с другими бабушками и дедушками. Там интереснее». «А мы тебе не интересные?» У Ольги жалось сердце, вы самые интересные на свете. Просто иногда взрослые люди хотят что-то изменить в жизни. Из пансионата позвонили, место готово, можно приезжать в любой день. Ольга назначила дату, через неделю. Времени хватит, чтобы собрать вещи и морально подготовиться. Последние дни прошли в странной атмосфере. Все старались быть особенно внимательными к Ольге. Анна готовила любимые блюда, Сергей интересовался самочувствием, Лиза не отходила от бабушки ни на шаг. «Может, еще подумаешь?» — в последний раз попросила Анна. «Мы постараемся что-то изменить». «Поздно, доченька». Решение принято. Вещей оказалось немного. Одежда, несколько книг, фотографии. Вся жизнь уместилась в 2 небольших чемодана. Вечером перед отъездом Ольга в последний раз села на свой табурет, заварила чай. Семья была в большой комнате. Анна помогала Лизе с уроками, Сергей смотрел телевизор. За стеной слышались обычные звуки. Шелест страниц, тихие разговоры, смех внучки. Привычная жизнь, в которой скоро не будет места для Ольги. И почему-то стало легко. Не больно, не грустно, легко. Как будто сняли тяжелый груз с плеч. Утром приехала машина из пансионата. Ольга оделась, взяла чемоданы. Семья провожала ее молча. Анна плакала, Лиза цеплялась за бабушкину руку. Сергей стоял в стороне, не знал, что сказать. «Мам, может, хотя бы до весны подождать?» В последний раз попросила Анна. «Нет, Анечка. Хватит ждать». Ольга обняла дочь, поцеловала внучку, кивнула зятю. Взяла чемоданы и пошла к двери. У порога обернулась. Посмотрела на кухню с табуретом посередине. На дверь в большую комнату, которая столько лет была для нее закрыта. «Будьте счастливы», — сказала она тихо и вышла. Пансионат оказался совсем не таким, каким представляла его Ольга. Не мрачным приютом для доживающих свой век, а вполне уютным местом с зелеными дворами и светлыми комнатами. Соседкой по комнате стала Валентина Сергеевна, бывшая учительница литературы. Образованная, начитанная женщина с живыми глазами. «А я думала, мне какую-нибудь ворчунью подселят», — смеялась она. «А тут такая интеллигентная дама». В первые дни Ольга чувствовала себя растерянно. Новое место, новые люди, непривычный режим. По утрам просыпалась и не сразу понимала, где находится. Но постепенно привыкла. В столовой завтракала вместе со всеми, слушала разговоры соседей. В библиотеке читала книги, которые давно хотела прочесть, но не было времени. Вечерами смотрела телевизор в общем зале или гуляла по двору. Анна приехала через неделю. Привезла фрукты, теплые носки, долго расспрашивала о жизни в пансионате. «Мам, как ты тут? Не скучно? Может, все-таки домой вернешься?» «Хорошо мне тут», — честно ответила Ольга. «Спокойно. Но дома же лучше. Аня, пойми. Там я была гостем, который засиделся. А здесь я дома». Дочь не поняла, но спорить не стала. Лиза скучала по бабушке. Звонила каждый день, рассказывала о школе, друзьях, домашних событиях. «Бабуль, а когда ты к нам в гости приедешь?» «Скоро, солнышко. На твой день рождения обязательно приеду». И действительно, через месяц Ольга поехала к семье на день рождения внучки. Дом встретил ее по-особенному. Анна суетилась, готовила праздничный стол.
Сергей был подчеркнуто вежлив. Лиза не отходила от бабушки ни на минуту. Но уже к вечеру Ольга поняла, она стала гостем. Настоящим гостем, которого ждут, которому рады, но который не живет здесь постоянно. И это было правильно. После ужина она сидела на кухне, пила чай. Не на табурете, Анна поставила удобный стул. Семья была в большой комнате, дверь распахнута настежь. Звали к себе, приглашали присоединиться. Но Ольге было хорошо и здесь. Она слушала голоса родных людей и знала, это ее семья. Любимые, дорогие люди. Но у каждого своя жизнь, свое счастье. А у нее есть свое. Поздним вечером Ольга вернулась в пансионат. Валентина Сергеевна встретила ее с чаем и расспросами. «Ну как зачем?» «Чтобы свободно жить. У тебя же от продажи квартиры деньги остались». «Нет», — тихо сказала Ольга. «Я их дочке дала. На ипотеку. Все отдала. Все». Тетя Валя остановилась посреди дороги и внимательно посмотрела на подругу. «Оля, а ты подумала тогда, что будешь делать, если что-то пойдет не так? Если отношения испортятся?» «Какие отношения? Это же моя дочь. Дочь дочерью, а жизнь жизнью. Люди меняются, обстоятельства меняются. А ты себя поставила в зависимое положение». Ольга молчала. О чем говорить? О том, что чувствует себя лишней в доме, который помогла купить. О том, что боится высказать мнение, чтобы не разозлить зятя. О том, что вечерами сидит одна на кухне, потому что в семейную комнату ее не приглашают. «Извини, если что не так сказала», — мягко произнесла тетя Валя. «Просто больно смотреть, как ты угасаешь. Была живая, веселая женщина, а теперь как тень ходишь». Они поднялись на лифте. У своих дверей тетя Валя еще раз обняла Ольгу. «Подумай о моем предложении. Приходи в четверг на танцы. Попробуй хотя бы разок». Ольга кивнула, хотя знала, что не пойдет. Как она объяснит семье свое отсутствие? Скажет, что пошла танцевать. Сергей точно что-нибудь неприятное скажет. В квартире было тихо. До прихода семьи оставалось несколько часов. Ольга села на свой табурет, заварила чай. Думала о разговоре с соседкой. Может, тетя Валя права? Может, нужно жить своей жизнью, не оглядываясь на других? Но как это сделать, если ты никому не нужна, если у тебя нет ни денег, ни собственного дома? За окном стемнело. Скоро вернутся родные люди, и снова начнется обычный вечер. Ужин, разговоры о работе и школе. А потом все уйдут в свою комнату, и Ольга останется одна. Как всегда.